Всем привет, это прохождение метель. В прошлый раз у нас видео не получилось. И вот наша новая. Значит, мы тут пока все это делали. Я понял суть игры. Запереть дверь, это же дверь, откуда идет маньяк. Рычаг, чтобы поднять, отпустить лифт обратно. Я это все понял. И отмычка пригодится, я понял. Ведь я уже видел, как конец был. Все. Попался. Да я знаю, попался. Я случайно только выбил. Сразу берем отмычку. Открываем. Что теперь задумал? Профессионал игры. Где молоток? Не ожидал такого. Такого сразу не. Я нашел, он в коробочке был. Ну, сейчас будет долго. Погоди-ка. Опять он. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, опять какой у нас пароль? 021 0216. Ноль два. Заходим. Так, проходим пока. Так. Так. Так, что мне вот делать? Дама, что нам нужно? Нет. Тут мы все забрали. Панель включили. Вот это вот не делали. Черт! Какого черта? Видимо, показалось. Так. Проходим. Так. Идем. Болтадер. Болтуньер. Сейчас пройдем. Вот чем мне потом дверь-то запирать? Сейчас. Черт! Кто это там шумит? Собачка гавкает. Вот он несет нашу добычу. А? Так, погоди-ка. Че, погоди-ка. Мистер... Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Дверной засов есть.
Не отпытай. Черт. Какого черта? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Вот она нас добыть сейчас. Стоп. У меня что-то на экране что ли было? Ну ладно. Давай, давай, быстрее. Да быстрее, не хочу тут ждать 3 дня этих. А ну живо открывай дверь. Я открою дверь, если меня добьют. Все. Простите за такое короткое видео. Где ты, черт возьми? В Караганде в космос лечу. Или подземную лабораторию. Будь ты проклят! Почему я буду мной проклят? Пусть бой. Все. Мы прошли игру. Пока.